Здравствуйте, меня очень благодарна за приглашение. Я, вообще сказать, спасибо, это очень мало, что я в этой компании. Я очень благодарна вам всем, дорогие мои партнеры и друзья наши. Меня зовут Надежда Левицкая, мне 60 лет, я с Украины и город Львов. Меня пригласили сюда компанию Галя Шимко и ОРС, я очень благодарна, потому что к 60 годам я очень много уже проблем по здоровью себе набрала. Вот я уже в компании два года, я, в, э, у меня в саду серебро, я мелкими шагами, но уверенно иду <соединяющие> к своей цели, стараюсь, стараюсь. То есть у меня такие проблемы, как были, как... вот вот я залоза, 10 узлов. Анемия была, э, аллергия после родов, там у меня сложения были. Ну, просто, э, то есть, э, есть такие проблемки, бы, были точнее. Э, э, желчная проблема, ну, ну, набрала себе действительно. Так... Ходила по аптекам, по врачам, по Ой, поликлиниках. Симптомы снимали, но таких результатов не было. И я благодарна что я тут, и у меня есть э, результаты очень хорошие, потому что я начала принимать капсулу зеленую нашу L8, и за две недели я почувствовала прилив энергии. Я почувствовала себя, ну вообще, живой, можно сказать, потому что ноги отекали, суглобы болели, позвоночник болел на длинные дистанции ехала, ну, страшно было ну, плохо, потому что копчик болел два раза, падала, травмы у меня были. Угу. И? и вот э, благодаря этим капсулам, я, э, ну, до 4 месяца я 8 килограмм бонусом у меня ушло, э, я начала активно ходить, двигаться, работать позитив с внуками играть и так далее. Э, то есть после месяца я уже начала принимать липикселеры э, сторы. И все, конечно, вообще э, обновилось у меня в организме. <laughs> вот. Ну и постепенно ну, я начала принимать уже целую линию. И тестостерон, э, и омегу, и бикардия, и коллаген, актив, зелень нашу, иммунокод. Ну, ну то есть я уже так себе на продвижения этих двух лет я уже попробовала всю линию и оздоровилась прекрасно. То, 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 есть, извините, потому что по-русски немножко мне сложно. То есть проблем было много, но сейчас они уходят. То есть я не записала, потому что хорошему по привыкает очень быстро. Вот волосы у нее укрепились правом глазу о, о два дроп я капала, значит, мушки ушли, зрение у меня уже лучше, я могу в день даже без очков прочитать, я раньше все плыла. Э, темные круги под глазами меньше, намного меньше. Герпес ушел, к стоматологу хожу уже реже. Э, папиломки у меня были под глазами, по шее, по телу, ушли, нет, их исчезли. Щитовидная залоза, 10 узлов. Сейчас я сделала анализы, у меня все на мой возраст, 60 в норме. Я очень благодарна за такую продукцию, ну просто анемии у меня нет, аллергия ушла, копчик не болит, позвоночник не болит. Сетка венозная у нас, это породу, все такие ноги снизу были, такие как синяки, Ушло. Естественно, что я не могу вылезти на 20 лет, но прекрасно себя чувствую. Приливы у меня практически ушли. Желстый у меня было 43 камушка маленьких и один большой знак. у меня нет. Я ну, за быстро его убрала, я еще не знала биопик времени. Это. Э, то есть и жоги у меня нет, прошла, ноги не отекают я очень благодарна Галине Шимко и Оросту, что привели меня сюда. Я очень благодарна нашему топ-лидеру компании «Беди в Украине» двойному черному диаманту Ольге Еремчук, что она услышана, что она попробовала, и что, ну, она сумела нам донести. И мы просто-просто, ну, ну, здоровы и счастливы, потому что ну, это чудо, это чудо, это капсула, это сказка. Мы живем сейчас в сказке, можно сказать, при наших стрессах и то, что у нас творится сейчас. Но ничего, мы боремся, мы можем. Мы... И я очень хочу поблагодарить Галию Бекеновну потому что она среди тысячи и тысяч людей, потребителей, в ТикТоке нашла меня, левицкую надежду, и поддержала меня таким добрым словом. Боже, это добрая, милая фея, которая привела меня в чувство, ну, то, то, поддержала. И она мне рассказала, что действительно она в 60 лет тоже начала свой бизнес. Но меня это подняло, подрило. Ну и я просто, просто огромнейшее благодарна ну, всем вам, всем вам, что меня выслушали. И спасибо вам, и за компанию спасибо, и за продукт спасибо. И приглашаю в Украину.